Харків онлайн день триває Соціальні проблеми у суспільстві. Всім відомі, і з нашими гостями сьогодні ми поговоримо про нестандартне бачення вирішення цих соціальних проблем. Представляю вам Ольга Сомова, режисер театру Кімната Т», художній керівник Максим Ролін і Ольга Шульга, актори театру. Вітаю вас в нашій Здравствуйте. студії. Здравствуйте. Отже, Ольга, тоді розпочнемо з вас. Розкажіть власне про ініціативу, яка носить назву Кімната Т». Що це собою являє? Кимната Т- это такой камерный театр, вот, который существует уже полтора года, вот, который очень любит зрителей своих. Вот, и, и действительно хочет заниматься наверное больше как просвещением, чем э, какими то да, развлекательными моментами, которых сейчас и так очень много. Вот, то есть наш театр старается поднимать серьезные темы, социальные темы, вот, которые как бы, должны волновать людей. И таким способом, своими спектаклями, мы как бы, даем <laughs> выход какой-то для людей. Власне, ваша команда это семь человек, насколько я знаю. Так? Ну, чи, вже більше, більше, вже, чи вже да. більше? Приєднався до того. Розкажіть, як, чому ви вирішились? Можна вважати, що ця ініціатива вона ламає такі стереотипи про театр взагалі, так? що собою являє театр. Ви, у вас дійсно нестандартні підходи, нестандартне бачення. Розкажіть, будь ласка про це. Можливо, ну, актори розкажуть? Актори, <рес> давайте розказуйте щось. Почему мы работаем вообще в этом направлении? А, что ну, мы хотим сказать? Наверное, потому что когда камерность происходит в театре, в таком случае стирается грань четвертой стены, и зритель непосредственно находится в самом спектакле. Он вовлечен в этот спектакль, который происходит. Он становится непосредственно участником спектакля. И ну, мы считаем, что так и воздействие на зрителя происходит больше, чем когда ты просто созерцаешь из зрительного зала. Вот. И ну, как минимум это интереснее, когда ты становишься непосредственно участником, нежели просто как наблюдателем какого-то действия, которое происходит. И таким способом мы вот стараемся воздействовать как-то тоже и на зрителя, ну, больше донести до него. Ту информацию, о которой, мы, о которой мы хотим поговорить со зрителем, о проблемах, о которых мы хотим поговорить вот, посредством вот этой вот камерности. Ольга, а ваше ставление, ваше бачение к этому театру, вашей участи, чему вы, вы ну, решили? Была, была может, сказать, мечта, как бы, которая нас всех соединила. как бы эта мечта была подпитана тем, где мы были, что мы делали. И эту мечту мы просто хотели как бы продолжить и ну, просто, как по мне, то есть это мы нашли друг друга тех людей, которые мыслят по одинаковому и как бы почему наша команда даже растет, потому что приходят люди с, с той же мечтой, как у нас и я думаю, что как бы ну у каждого свое какое-то мнение видение, то есть как бы он хочет что-то донести людям и то, что мы хотим сказать, думаю, что как бы поэтому мы все собрались именно в этой комнате, бы это наш плацдарм, чтобы сказать людям то, что мы хотим сказать, чтобы они подумали тоже над тем, что как бы в жизни происходит. Такая интересная назва, темнота Т. Чему? Чему такая назва? Действительно, она его. Рассказите, пацан. Давай. На самом деле у нас так все сложилось. Вот, как бы название пришло еще раньше, чем пришло помещение какое-то. Вот. Э, пришло название откуда-то неизвестно откуда, вот просто пришло оно, вот, что у нас комната Т. А почему Т? Ну, как бы очень много хороших слов начинается на Т, на букву, там, творчество, тепло, талант, вот, темнота даже, вот. И, как бы, приходя к нам в комнату, в наш театр, в нашу комнату Т, то каждый может найти Свою Т для себя. Вот. И свой уголочек маленький. Мы как бы надеемся, что у нас такой девиз есть: что С твоя вот А потом начались поиски уже непосредственно и места, где мы будем располагаться. Не хотелось находиться в доме актера. Допустим, хотелось иметь что-то свое, собственное, а не быть совсем. Ну, там всем вместе, хотелось что-то свое, чтобы люди приходили как не в дом актера, а шли именно к нам непосредственно. Вот. И нашли мы такое помещение, которое у нас очень маленькое, камерное, вот, небольшой зрительный зал, который вмещает порядка 30 человек, не более. Вот. Там обосновались, создали свою, свой уют, то, как мы это подразумеваем, как мы это видим. И вот да, в своем помещении просто, ну, наверное, легче создать именно вот свою творческую атмосферу и вот держать ее. И я думаю, что зрители, которые приходят к нам на спектакли, они ее ощущают. Ось, як глядачі ставляться до, до такого театру, до вашего театру? Яке ставлення, можливо, враження? Вы ж спілкуєтесь з глядачами, так, потім, там, після вистав? А, ну, на самом деле, впечатление, ну, как бы разные, потому что люди приходят разные. Кому-то, допустим, близок, да, вот этот вот формат, такого театра. Вот они приходят, ой, а что, комната? Ух ты, вот в двух шагах, что ли, актер, там что-то происходит. Круто. Э, ну, для кого-то, может, это немножко нестандартно, и он не совсем еще привык, не знаю, к таким экспериментам. Ему ближе, допустим, да, большие театры с определенной дистанции, где можно там позевать, отдохнуть и там как бы не сильно, да, как много сказал, соучаствовать. Вот. — стосовно, стосовно жанровой, скажем так, тематики, на чем вы робите акцент? Это социальные так, проблемы, про которые мы уже начали говорить, или это, возможно, классические какие-то постановки? А, — Наверное, все таки да, пока мы берем э, классические постановки, но в современной обработке, то есть как бы мы стараемся находить определенные современные формы и, конечно, содержание, потому что театр у нас экспериментальный, и мы стараемся э, даже вот по, по Методике актера э, да, выбирать не одну, какую-то конкретно базирующую, там да, как система Станиславской, ну или другие. Вот. А каждый спектакль мы стараемся э, работать или по какой-то уже существующей системе, там, допустим, системе Курбаса или Брехта, или да, какой-то дело микс да, со своим э, э, вторжением в это все. Вот, то есть экспериментируем. Стосовно експериментів, особисто мене, коли я сьогодні готувалася власне до нашої зустрічі, дуже вразило відео, яке я зараз пропоную подивитися нашим глядачам, і потім ми про це поговоримо. 也许。 Таке дуже вражаюче відео, дійсно, яке змушує також замислитись. У нас у гостях є актор, власне, який знімався так, але все ж таки це командна робота. Ольга, ви ставили, ви монтували, ми вже тут встигли поспілкуватися. Тож, Максим, вам слово Власне, про, ну, мене дуже вразило. Я думаю, глядачів також в цьому цих шести хвилинах показано взагалі все, що зараз хвилює суспільство. Uh, я, наверное, вначале расскажу непосредственно про наш проект «Бестин», вот, а потом непосредственно о том, что уже увидели. Mm -hmm. uh, мы затеяли такой проект вот, под названием «Бестин», <coughs> потому что нам ну, тоже захотелось поговорить с, с людьми uh, о проблемах, которые нас волнуют, uh, причем волнуют довольно сильно. И форма непосредственно театральная, чтобы прийти на спектакль, она но ну, не совсем для этого подходит. Поэтому мы решили выйти на улицу и вот со всеми, с прохожими, кто знает, кто приходит, вот, поговорить, ну, охватить как можно больше людей при этом. Сам проект почему Бастин? Потому что мы вроде кимната, а выходим на улицу, все, Бастин, театр без стен. Происходит на площади непосредственно. И включает он в себя пять перформансов, вот, то есть пять тем, о которых мы вот, об одной уже рассказали а, людям еще впереди 4 и одна будет завтра вот, проходить в 7 часов вечера возле памятника шевченко саду шевченко вот мы будем говорить у, уже о другой проблеме вот которая нас тоже волнует и... приходите будет интересно вот о чем я говорить не буду лучше прийти и увидеть непосредственно а теперь непосредственно по поводу Перформанса, который сейчас вот увидели, он называется "Руинование", разрушение». И мы в нем хотели затронуть и показать э, проблемы общества, которые влекут за собой разрушение человека и как личности, э, то есть моральных каких-то устроев, э, и разрушают, вообще съедают тебя, получается, как человека, как, как понятие человека вообще в принципе. Э, также мы затрагивали там несколько старались затронуть тоже несколько тем, которые влияют на, но ну, очень влияют на молодежь и не только на молодежь, а поскольку как бы молодежь это будущее, вот и мы постарались рассказать о проблемах не только таких, ну старых, как наркомания, да, там алкоголизм, которые уже давно витают и они никуда не деваются, как бы это, это прискорбно не звучало, но они все всегда были и есть сейчас, вот. А также о современных болезнях молодежи, зависимости от гаджетов, от брендов, от социальных сетей, вот, от вещей, которые уводят не в то русло, как нам кажется, человека. Отнимают очень много времени и подменяют ценности. То есть сейчас значительно важнее обладать какой-то вещью, да, какой-то фирменной вещью, нежели… Ну, Вообще, в принципе, чем-то таким физическим обладать, которое, по сути, в, ну, в принципе, не особо-то и, и нужно, чем, допустим, тем же знанием. Хотя знанием обладать намного, по-моему, приятней. Когда ты что-то знаешь, это значительно, по-моему, лучше, чем когда у тебя просто вот что-то есть. И простейше доступнейшее знание да. от работы. Вот. Ну, вот мы и хотели показать, наверное, по большей степени вот это все. І як це влияет? От, у кого-то виходить з всего вибратися, пусть даже і пройти через много. Ну, виходить, у кого-то не виходить вибратися. Тобто з цієї большой ями, яка туди засосала. Ну, ще важливо бажання. Хто бажає виходити з цього стану, хто не бажає? А, да. Дякую вам. Ольга, ви були новий ну, режисер-постановник, так Расскажите про э, ті враження, які були у глядачів, які були в, взагалі, яке ставлення. Ви вийшли на вулицю, ми бачили і... Мы бачили, какая была реакция, mm -hmm. так, але ж вы, можливо, спілкувалися, так, расскажите. Конечно, ну, э, во-первых, этот социальный проект, он эксперимент как и для меня, для нас, да, для актеров, так и для зрителей которые да, приходят не на спектакль, а вот на что-то такое, нечто. Вот. И поэтому, конечно, я наблюдала, ну, потому что я имела счастье наблюдать и за реакцией зрителей, которые приходят к нам непосредственно в кимнату Т, и да, сидят и смотрят спектакль, вот. и на тех людей, которые, может, кто-то пришел специально, да? кто-то, может, проходил, да, и как бы его заинтересовал ну, ну, это действие, ну, да и он остановился и посмотрел. И в чем была разница, и по ощущениям у меня, когда человек, который непосредственно с этим связан, это реакция совершенно разных людей. Это комментарии, которые были да, высказаны вслух, и актеры это слышали, и это тоже для них был как вызов, да, потому что да, кто-то там Еще а казалось, еще казалось. Ну вот да, там Максим говорил, что, ой, смотрите, это они там показывают нас, это мы сидим. там Или, ой, какой ужас, фу. То есть совершенно разные эмоции, которые да, зритель, находясь там, в театре, не может высказывать. То есть все равно, ну, как бы тем самым мы заставляем человека дать выход своим эмоциям. И этот проект, вот он рассчитан на повлиять на сознание людей. Да, что происходит у них под сознанием, потому что сейчас ну, в сложное время мы живем, и от таких проблем глобальных, мировых, мы стараемся скрыться вот мы в себе подавляем какие-то свои страхи связанные с там с теми проблемами которые мы выносим вот и да все равно это даже влияет на здоровье человека когда он подавляет в себе какие-то эмоции и здесь как бы мы своим вот этим перформансом даем возможность выход этих эмоций путем страха не знаю там сострадания к этим людям аг людям агрессии вот или наоборот какого-то понимания вот и все равно это как не знаю идет катар, фарсис очищения у нас, как у актеров, да, создателей такого рода проекта, и у зрителей, которые вот не сдерживают себя. Действительно, вы так уж правильно, сказали, что много кто боится поглянуть свой, своим страхам в виде, так, або э, принять те проблемы, которые есть на самом деле. Адже вы показываете то, что На жаль, є у нашому суспільстві, так і не всі можливо можуть погодитися з цим, так або там тікають кудись, або ну не можуть того прийняти, що це дійсно є і з цим треба боротися. Ольга, яке у вас було враження, адже ви займались монтажем? Да, ну так як я не тільки монтажом, але і непосередньо на відео знімала, тобто, то сті імнака красне бы, відео остались всі ті коментарі і фразочки брошені тиск, і даже було приємно, два рази сорвалися аплодисменти. То есть в каких-то моментах, я не знаю, что возникало в публике, то есть что-то ну, мы не делали это для того, чтобы посмотреть, какие мы, то есть, как бы, что мы умеем. То есть, как бы это было, так можно сказать, молчаливо мы им сказали, а они сами сделали для себя видео. Mm -hmm. то есть и, и люди, да, действительно, то есть как бы они, им хотелось говорить. То есть никто, то есть не было таких людей, которые просто стояли и молчали. Любой человек, хоть какой-нибудь, через одного, ну что-то он сказал в каком-то моменте, то, есть, видать, что-то для каждого там было свое, непосредственно. Можна говорити, що ви, ви точно вплинули на суспільство? Ви породили емоції. Емоції це були там і позитивні, і негативні враження. Так, я розумію, тому що те, що ви показали, воно не може залишити нікого байдуже, мабуть, так. І дійсно ну, така проблематика. Як ви вважаєте, вам вдалося зробити той. Меседж, той посыл суспільству, аби вони почали диеты, Максима, на вашу думку? Ну, мне кажется, сразу так об этом судить тяжело. Это нужно, чтобы прошло какое-то время и увидеть уже непосредственно результат. Пока результата как бы, ну, ты не увидишь, тогда ну, тяжело говорить. Но я искренне надеюсь, что все-таки это произошло, и пусть там было как бы не 10 тысяч человек а сколько там было, мы не считали, да? Ну, да, это и не важно, главное, чтобы люди были, и если у них что-то все-таки произошло, если мы какое-то там зернышко посеяли, этого какого-то сомнения или раздумья, то это уже, значит, было не зря сделано. Такой? Хотя бы у одного, у двоих, у троих, хоть может не все, но хоть если хоть кто-то все-таки после этого задумается над чем-то и постарается изменить что-то в своей жизни, значит, это уже было все не зря сделано. Паня, а на вашу думку, мы уже маємо завершать не так багато часу, нам станут, будь ласка Ну, на самом деле Очень хочется, чтобы как бы, Да, мы получали, получили Какой-то да, ответный результат Потому что Что касается наших спектаклей Мы всегда да, Смотрим в корень проблемы Мы ну, не говорим о каких-то поверхностных вещах И поэтому иногда ну, Когда зритель приходит к нам на спектакль Мы да, не знаю, заставляем, не знаю, хорошее это слово или нет Думать думать о той проблеме, которая заложена в спектакле. То же самое и здесь. Если зритель, да, породили какие-то мысли о том, как изменить свою жизнь, и да, но ну, если мы ищем проблему в себе и изменяем свою жизнь, то уже мы можем изменить там, да, и что-то большее, целый мир, там, страну и так далее, так далее. То есть нужно всегда начинать с себя. И этот же перформанс мы делали. Тоже мы не сглаживали углы, мы били в лоб о том, о чем мы хотели сказать. Мы и, тоже и, понимаете, и допустим в следующем, да, перформансе во втором это будет еще жестче, это будет еще сильнее, потому что мы, да, не, не тихонечко, не шепчем о этой проблеме, мы кричим, мы хотим, чтобы нас услышали наше видение нашего театра как мы смотрим на это, потому что нас это волнует, мы не можем сидеть сложа руки, и как бы мы считаем, что культура, она и должна заниматься такими подобными вещами. Ой, и вы нашей Ну, что я могу сказать, что бы, то, что мы хотели сказать, дай бог, чтобы это услышано будет. И как сказали, что если мы посадили зернышко, что пусть оно прорастет все-таки, а там посмотрим уже на людей, как у них пойдет реакция дальше на дальнейшие перформансы, потому что как бы ну, это только начало. Да, нам нужен этот диалог на самом деле со зрителем, потому что ну, без этого невозможно искусство современное. Ну, Насправді, дійсно, те, що ви ось вийшли за свої рамки, так? ви вийшли все, ви вийшли на вулиці, там де, там, де люди, там, де можуть вас почути. так, там, ну, Дійсно, я вам дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Бажаю вам не зупинятися ніколи. Ось кричіть, говоріть так, щоб ви були почутими, дійсно, тому що ви піднімаєте. Соціально важливі проблеми, дійсно на які ми маємо усі звертати увагу. Дякую вам за участь у нашій програмі. Я глядачам нагадаю, що гостями студії були Ольга Сомова, режисер театру Кімната Т», художній керівник Максим Ролін та Ольга Шульга, актори театру. Дякую вам. Наша програма продовжується зовсім скоро. Ми повернемось до студії.